Я, мы говорим сейчас за местоподъемную ситуацию. На этом участке есть несколько объектов, которые были отображены в генеральном плане. В генеральном плане 1982 -го года и 70-х первый вариант вообще на этом месте должен быть построен дом строителей. отдельное административное здание. Потом были проведены несколько конкурсов, которые были выбраны, открытые конкурсы в 90-е годы. И тогда в 93 году было предложено большой духовный центр с бассейном бассейнами, комплекс. залами комплекса. Но он тоже не выдержал времени и появились отдельные решения. Кроме этого, уже почти в каком? В ну, 2004 2000. году предполагало строительство отдельно стоящего ну, молитвенного дома, который да. он есть вместо того временной. Да. И э, на, э, это один из вариантов, который на то время разрабатывался. Потом в 2012 году появился такой крупный объект, он проходил градостроительный совет, вот видите комплекс житловых будив, 9, 10, 12 этажные, который тоже пришел в градостроительный совет и имеет свои рекомендательные были предложения для главного архитектора, который тут еще есть подписи Сергея Ярославовича. После этого, когда мы увидели, что объективно такую плотную застройку нельзя застроить в прибрежной зоне, увеличиваем нагрузку на данную территорию, на да. да. было, было приостановлено и остановились Правильно. три участка дома, которые мы сегодня есть. Также предварительно есть генеральный план, что мы рассматривали вопрос, который вот там, где дом престарелых. Да, да, где дом престарелых, тоже продлить небольшой участок, отдельный двухсекционный жилой дом. Первый конфликт у нас был, если вы помните, осенью, когда была попытка на этом месте разместить еще подобную свечу здесь забивались сваи или готовились подготовительные работы. Тогда здесь на громаде вместе с мэром было решено, что вот где мы здесь стоим, должен быть четко сформулирован парк с футбольным полем, с общественными сооружениями, я имею в виду парковыми. И мной был подписан проект благоустройства с количеством деревьев, там фонтанов, и он тоже сегодня есть такой документ. Последним моментом капли в этом э, объективной э, ситуации было то, что люди, увидев проявление строительства забора, который никак не может быть украшением данной территории, подумали, что в очередной раз незаметно кто-то хочет построить, нет, нет, не... нет, я прокомментирую, построить очередной жилой дом, поэтому. Были предложены встречи, забора было еще половина построена. Я говорил о том, что данный забор не является Красивый. красивым, не погодженный да, с управлением архитектуры, да, да, да. и я прошу его убрать. Но за это время забор как, увеличился в два раза. Появились мнения, что все равно здесь могут быть появиться какие-то строения. И мы сейчас определяем окончательное решение использования данной территории. Потому что здесь много уже интересов, много проблемных вопросов. И я думаю, что в соответствии с наданными нам поважими мы определимся. Но кроме определимся, знаете... Определимся, но будет одно. Кроме парка и зеленых насаждений на данной территории, потому как мы видим развитие прибрежной, набережной, никаких построек не будет. Да будет парк.